помнишь эти аккуратные, мощенные глянцевым серым булыжником улочки Берлина? И в 1933 году вороны первых автомобилей по ним вышагивают. Как было чисто, как прозрачно, как правильно. Точно в голубые безгрешные глаза смотришь. Сейчас не так, конечно, сейчас все испортили. Вырубили деревья и реку заплевали. А хоругви, с которыми ходили вокруг кирки по праздникам, в подвалах под ключом прячут. И только когда уткнусь в твою мягкую женую шею, когда висок твой вдохну горячим птенцом под волосами трепещущий, снова увижу выбритые берлинские улицы, и Мерседес по ним каркает, скрипит, переваливается. В нем, за выпуклой слезой стекла, лицо Чарли Чаплина, как оно могло бы быть, если бы в детстве мама не рошила ему волосы, если бы мокрые псы каждый день облаивали его в подворотнях если бы ты плотнее надвинула шапку на виски, если бы ты закутала шею в колючий шар.